Здравствуйте, на телеканале БСТ. Время подвести итоги недели. Студия Элина Насырова. И вначале коротко о главном. И снова в эпицентре событий. Символично, что форум проходит в Уфе, уникальном городе с динамично развивающейся экономикой и богатым культурным наследием. 20-й юбилейный форум сотрудничества России и Казахстана. Сотни встреч и десятки договоренностей. Почему у Башкортостана так легко получается находить общий язык с соседним государством? Действительно, если честно, даже внешне мы так очень похожи. Все слова, которые говорятся на башкирском языке, в принципе, понятны. Поэтому я уверен, что это у нас большой-большой потенциал взаимного сотрудничества. Борьба за чистое небо. Как недавно образованная башкирская рота радиоэлектронной борьбы прокладывает безопасный коридор для продвижения наших войск. Данный прибор называется дружинник. Он помогает определять все частоты, на которых летают FPV и другие дроны. Ходить по тонкому льду. Тут дело не в улове, дело в удовольствии. Немножко другое. В Башкортостане уже зафиксировано с десяток утонувших на водоемах в зимний период. Мой дом не моя крепость. Здесь замки просто выпиливали. Видите, вот смотрите, как все это выламывали. Как черные риэлторы скупают доли в квартирах и выживают остальных жильцов. Там, где постоянно суета. На неделе в Уфе завершилось одно из главных международных событий года – форум Россия-Казахстан. Не просто соседи, союзники и партнеры. Так обозначили взаимоотношения двух государств Владимир Путин и Касым-Жомарт Токаев, которые принимали участие в мероприятии. Центральноазиатская страна – ключевой партнер и Башкортостана. Ради Хабиров отметил, что регионы связаны не только торгово-экономически. У нас общие корни и история. За 2 дня форума было проведено более 800 деловых встреч, в результате которых между предпринимателями достигнуто порядка 100 договоренностей. Итоги форума сотрудничества в столице Башкортостана в материале Динары Таймасхановой. С нами на прямой связи президенты Российской Федерации и Республики Казахстан. Президенты двух стран приветствуют участников форума из Казахстана, где Владимир Путин находился с государственным визитом. Российские инвестиции в экономику союзного государства – 13 миллиардов долларов. Путин подчеркнул, региональные связи – фундамент развития двухсторонних отношений. Нынешний форум также посвящен теме торгово-инвестиционного взаимодействия России и Казахстана. И вы предметно, насколько нам известно, в деталях обсуждаете самые разные ее аспекты. От наращивания приграничной торговли и инвестиций, расширения промышленной кооперации до развития логистической инфраструктуры и улучшения транспортной связанности, активизации туристических и молодежных обменов. Мы сегодня тоже об этом говорили. Высокую степень интеграции между нашими странами отметил и президент Казахстана. Касым-Жомарт Токаев также поздравил Уфу с юбилеем и отметил ту значимость, почему форум проводится именно в башкирской столице. Символично, что форум проходит в Уфе, уникальном городе с динамично развивающейся экономикой и богатым культурным наследием. Мы знаем, что Уфа недавно отметила свое 450-летие. Башкортостан и Казахстан не только партнеры по торгово-экономической деятельности. По словам Радия Хабирова, регионы связывают общие корни. Одно из ключевых событий форума – подписание меморандумов о сотрудничестве с акимами Актюбинской и Костанайской областей, крупнейших в союзном государстве. За последние 4 года товарооборот между нами показал отличный рост – 65%. Ключевыми отраслями в этой части являются машиностроение и нефтехимическое производство. Республиканские предприятия активно вовлечены в экономику страны. 4 крупных промышленных проекта на 350 миллионов долларов совместно реализуют Башкортостан и Казахстан.
Речь идет о совместной деятельности компаний в Актюбинской области по добыче титан-циркониевых руд. В Усть-Каменогорске организовано производство медицинской мебели и оборудования. Также планируем часть продукции выпускать. Получили регистрационное удостоверение на территории Казахстана. И дальше продвигать продукцию на страны Средней Азии. В другой части страны, в Костанае, предприятие из Белорецка к концу года планирует начать выпуск пружин для вагонов. В Павлодаре партнеры ведут работу по созданию химического кластера. Есть проекты в области мебельной промышленности, легкой промышленности. Сейчас, к примеру, в городе Астана, в столице, реализуются швейные производства. Мы видим кадры, особенно в нефтегазопереработке. На форуме работала B2B-площадка. За 2 дня предприниматели обеих стран провели 800 встреч и заключили десятки договоренностей. Конечно, вышли бы с удовольствием на рынок Казахстана. Мы, конечно, сотрудничаем с некоторыми партнерами, но хотелось бы более южные районы охватить. И в связи с этим мы пришли на этот форум, чтобы заявить о себе, показать, рассказать. И, конечно же, мы нашли определенных партнеров, которые заинтересовались нашей продукцией. Украшением форума стала выставка народных художественных промыслов 2 государств. В ремесле душа народа, говорит казахский дизайнер Эрзат Турсунзада, за этническими изделиями будущее. При их правильной стилизации они смогут занять достойную нишу на рынке. Этим я говорю, что я из Казахстана, и меня узнают. Потому что это моя аутентика, это моя идентичность моей страны, моего народа. Точно так же у каждого народа есть свои истоки, есть свое лицо. Форум регионов невозможно представить без гастрофестиваля. Через кулинарные шедевры гости могли лучше узнать друг о друге. Наш бешбармак, он готовится из мяса, козы. Он отличается тем, что в наше блюдо не добавляется морковь, например, как многие делают, либо там кто-то делает из мяса утки. У нас он делается либо из конины, либо из мяса говядины. Во многом знаково, что юбилейный 20-й форум сотрудничества регионов России и Казахстана проводился в Уфе. Такое решение год назад принял Владимир Путин, что показывает высокий уровень доверия. Как отметил замминистра экономического развития страны, мероприятие побило рекорд по числу участников. 3780 человек во всех форматах. Это и молодежный формат, и бизнес-формат, и панельные сессии. Казахстан входит в тройку ведущих торгово-экономических партнеров Башкортостана. Ежегодно товарооборот продолжает расти. Сотрудничество ведется в разных направлениях, однако основу экспортных поставок составляют продукции химической промышленности, металлы, текстиль, продтовары. Подобные форумы призваны не только укрепить существующее сотрудничество, но и найти новые точки соприкосновения. Динара Таймасханова, Рашид Сираев. Итоги недели. В одном строю. Недавно образованная рота радиоэлектронной борьбы мотострелкового полка Башкортостан оказывает эффективную поддержку бронегруппам, артиллерии и штурмовикам подразделения. Главная задача – обеспечить чистое небо и проложить безопасный коридор для продвижения наших войск на Краснолиманском направлении ЛНР. Кто и как борется с дронами противника, узнал наш военный корреспондент Азат Садриев. В Серебрянском лесничестве особую роль имеют группы РЭБа, точнее радиоэлектронной борьбы. Без этих ребят невозможно вести боевые действия. Очень сложно их вести, потому что все небо кишит дронами. И именно отряды РЭБа обеспечивают прикрытие как нашей пехоты, так и, в частности, бронетехники, которые выполняют поставленные задачи на самой передней линии. На этих кадрах видно, как системы РЭБ, которые можно узнать по антеннам, помогают вооруженным силам России преодолевать рой вражеских БПЛА при наступлении. Подлетая к нашей технике, дроны ВСУ попадают под воздействие радиоэлектронной борьбы и падают в нескольких метрах. Или, потеряв ориентиры, оказываются под шквальным автоматным огнем.
Доброволец с позывным «Удав», уроженец Белгородской области. Подписал контракт после того, как его малая родина оказалась под ударами дронов ВСУ. Вот уже несколько месяцев помогает башкирским подразделениям продавливать оборону противника под Кременной. Данный прибор называется дружинник. Он помогает определять все частоты, на которых летают FPV и другие дроны. То есть независимо от того, ну, допустим, дрон это, либо что-то, есть радиопомеха, ну, то есть есть радиосигнал, имеется в виду. То есть этот прибор позволяет определить его. Также он помогает определять именно, ну, как близость дрона. Чем мощнее сигнал, то есть тем ближе дрон. Боец с позывным «Абдул» только за один боевой выход сажает от 5 вражеских дронов и больше. Среди трофеев немало и западных образцов БПЛА. Комики тоже так, у них, мы называем эти морковки, гранатометы противотанковые. Мина у них там зацепленная, вот. Они, то есть при ударе срабатывают, то есть, вот, срываются сбросники, они в эти мавики. Также гранаты там у них зацепленные, то есть они сбрасывают беспилотники. И еще разведчики, тоже мавики. То есть они корректировщики, либо разведка корректирует координату действий минометчиков, либо танков противника. Бойцы роты РЭБ говорят, что нельзя недооценивать противника. Операторы вражеских дронов меняют частоту, чтобы не попасть под воздействие наших приборов. Поэтому каждый боевой выход сопряжен с риском. После этого уже понимаешь, какую работу ты провел. А в момент работы ты этого не замечаешь. Просто работаешь. Да, об этом не думаешь. А потом есть ребята у нас, которые отличились, представлены госнаградам. И FPV-дроны сажают, и обнаруживают дроны-разведчики, также Р-19, это гексакоптер, в простонародье Бабайга называется. То есть все, что в воздухе, все, что летит, все в нашей компетенции. То есть, и чем больше мы остановим, значит, тем положительный результат. Останутся живые, здоровые мужья, отцы, просто бойцы нашего полка Башкортостана. В составе роты радиоэлектронной борьбы служат уроженцы разных районов республики. И малая родина не забывает своих защитников. Каждый месяц в составе гумконвоев подразделение получает не только детские письма и личные посылки, но и всю необходимую технику и специальные средства. В данный момент я хочу сказать слова благодарности от имени 31-го полка роты РЭБ, главе администрации Чекмагульского района Ямалиеву Иркану Фаниловичу. Огромное вам спасибо за поддержку. Постоянно нас поддерживаете гуманитарной помощью. За такую гуманитарную помощь вообще огромное спасибо. В машине мы нуждались. Пригодилось, да? Пригодилось. За счет вашей помощи победа будет за нами. Азат Садреев, Айнур Кабиров, Иван Шабрин. Новости. Краснолиманское направление. Луганская Народная Республика. И в воскресенье в краткосрочный отпуск из зоны проведения спецоперации прибыли военнослужащие 2-го башкирского батальона спецназначения имени Салавата Юлаева. Торжественная церемония встречи по традиции прошла на Советской площади у памятника Мигалиши Муратову. С героями пообщалась моя коллега Камила Камильянова. Едва открылись двери автобуса, встречающие взглядом пытаются отыскать своих близких. Момента, когда они смогут обнять друг друга, бойцы и их родственники ждали все последние полгода. Хочу сказать спасибо нашему президенту Ради Фаридовичу, всем нашим командирам подразделений, нашим боевым лучшим товарищам. Много чего нам помогло. Это братство, товарищество, взаимовыручка. Герои мои, шагом! Второй батальон имени Салавата Юлаева был сформирован в 2023 году. Как и первый, он действует в структуре войск Национальной гвардии. У большинства солдат за плечами боевой опыт в Афганистане и на Северном Кавказе. От имени главы республики военнослужащих, отличившихся при выполнении специальных задач, наградили медалями и благодарственными письмами. Батальон практически полгода находился в Белгородской области, почти за 200 метров до врага. Вот, очень хорошо себя показала. Многие военнослужащие на сегодняшний день представлены государственным наградам, орденам мужества, отваги, Суворова. Многие из них награждены нашими республиканскими наградами, орденами, медалями генерала Шаймуратова. И, конечно, мы сегодня очень гордимся нашим батальоном Салавата Юлаева. Для мамы бойца с позывным «Фрегат» эта встреча стала настоящим сюрпризом. Дочери специально не предупредили ее о приезде сына. Людмила Бакурова думала, что просто идет на экскурсию. За последние
несколько лет первый Новый год буду с семьей дома. Мама пришла, сестры, племянники. Ну и большая наша семья, вся остальная. Мама не знала, вот. Да, мама не знала, что я еду, да. Вот. Мама думала, что она в музей идет. Что она идет в музей гулять. Сюрприз удался. Порядка 150 военнослужащих возложили цветы к обелиску на Советской площади. В прошлый отпуск бойцы приехали без потерь. В этот раз батальон уже не в полном составе. Минуты молчания почтили память тех, кто не смог вернуться. На родной земле солдаты пробудут до 8 января. После снова отправятся на передовую. Новый 2025 год они встретят в кругу самых родных и близких. Камила Камильянова, Роберт Давлетбердин. Итоги недели. Уфа. За ноябрь в Башкортостане с десяток человек погибли подо льдом. Нередко тонут рыбаки, не соблюдающие правила безопасности. В Карайдельском районе несколько дней искали мужчину, который пересекал реку на велосипеде. Все это время, кстати, на берегу хозяина ждала его собака. В регионе спасатели проводят рейды, напоминая об опасности. Подробнее о ситуации и правилах поведения на водоемах расскажет Алия Альтубаева, которая на себе испытала, что значит ходить по тонкому льду. За этими поисками следила едва ли не вся республика. Пока спасатели искали под водой мужчину, на берегу его ждала верная дворняжка Белка. Хозяин собаки по неосмотрительности решил сэкономить путь и поехал на велосипеде через реку по неокрепшему льду. Хвостатый 4 суток не отходил от места, где видел хозяина в последний раз. Но чуда не произошло. Сначала из воды достали велосипед, а затем с 9-метровой глубины и тело мужчины. Спасатели работали с использованием судно-воздушной подушки, и водолазы наши совершали погружение. Собака хозяина, который, к сожалению, провалился под лед и утонул, все 4 дня поиск сопровождала наших ребят, хотя ее пытались со льда выгнать, приходили за ней и уводили на берег, она непременно возвращалась на это место. Конечно, очень трогательная история, но она, наверное, еще раз говорит о том, что не стоит рисковать своей жизнью и не выходить на тонкий лед. За месяц в республике уже с десяток смертельных случаев. Трагедии произошли в Уфе, Нефтекамске, Благовещенском, Дюртюлинском, Бирском и Балтачевском районах. Там лед только начинает устанавливаться, что, однако, не смущает любителей порыбачить. Именно так по пояс, а порой и полностью проваливаются рыбаки, не соблюдая правила безопасности. Здесь толщина льда около 4 сантиметров, а выходить на лед можно при 10 и более. Попробуйте вылезти сами теперь оттуда из-за льда. И ползите, вот. Сотрудники Госкомитета Республики ПЧС совместно с представителями муниципалитетов проводят рейды, напоминая любителям зимней рыбалки об опасности. Для наглядности измеряют толщину льда. В этом случае мужчине повезло. Сейчас какая толщина льда здесь? 15. Да, ну вот мы проверили тоже. Подтверждаем, что 15 сантиметров, поэтому это в целом безопасно, но тем не менее будьте внимательны. Соблюдение рекомендаций важно, чтобы удачный улов не стал последним. Нормально. Кто это? Конечно, ответственных людей немало. Пенсионер Николай Романов с удочкой в руках провел почти полвека. На реку Калмашку он выходит с молодости, говорит, для удовольствия. Его, кстати, тоже дома ждет верный друг – кот. Протыкаем, смотрим, можно зайти, нет. Какой лед и по погоде. А если уже очень мягкий, то уже вот так тихонько, быстренько уходим. Не стараемся, чтобы вот где тонкий лед, что вот по перволедию особенно опасно, вот тонут, лезут, то не понимают. Со стажем чуть меньше любительница поудить Светлана Иванова. Для нее ловля рыбы зимой как особый вид медитации. Тут дело не в улове, дело в удовольствии. Тут немножко другое. Просто удовольствие получают, отдых, и свежий воздух, хорошая атмосфера. Круглогодично. И летом, и зимой, и осенью, и весной всегда здесь. Несмотря на большой опыт рыбаков, предупредить об опасности долг спасателей. Ноябрь выдался теплым, поэтому лед на реках и водоемах Башкортостана устанавливается неравномерно. Сотрудники экстренной службы держат себя в форме, отрабатывают спасение и оказание помощи пострадавшим. Тем не менее, соблюдение правил – дело каждого конкретного человека. Прежде чем шагнуть на тонкий лед, нужно подумать не только о себе, но и о тех, кто ждет дома. Алия Альтубаева, Артур Хуснутдинов. Итоги недели. Чешминский район.
Совсем немного остается до прямой линии с главой Башкортостана. Она пройдет 3 декабря. Ради Хабиров лично ответит на вопросы жителей республики. Мероприятие будут транслировать в том числе телеканал БСТ, Салям и радиостанция Юлдаш. Задать вопрос можно будет через телеграм-бот «Прямая линия главы Башкортостана», через платформу обратной связи на портале Госуслуги и на сайте glava.rb.ru. Ну а пока вспомним, как предыдущие прямые линии помогали решать проблемные вопросы. 64-летний Рамиль Сенгужин всю жизнь проверял здоровье в старом медпункте деревни Новосубхангулово в Бурзянском районе. Старался ходить пореже. Из-за холода в ФАПе не задерживались ни пациенты, ни сами фельдшера. За помощью пенсионер обратился к главе республики. Свой вопрос оставил в комментариях под постом о прямой линии и уже 7 декабря получил ответ. А еще через месяц затянувшееся на годы строительство современного фельдшерско-акушерского пункта завершили и запустили в работу. Медперсонал теперь постоянный, если нужно, проводит онлайн-консультации с коллегами из райцентра. Звоню участковому врачу, и этот пациент рассказывает свои жалобы врачу. Он назначает лечение или приглашает его. А вот жители Буздяка во время прямой линии попросили помочь с реализацией проекта «Башкирский дворик». У нас вопрос по благоустройству дворовой территории нашего двора, состоящего из 5 многоквартирных домов. Мы уверены, что вы нам поможете в решении данного вопроса. Ирина Александровна, возьмите двор, я так понимаю, там все процедуры, и мне скажите, сколько денег надо добавить, эти деньги добавим. Спасибо, Радик, сделаем. Двор должен быть сделан в 2024 году. Вопрос решился к осени. От лица жителей наших домов хочу выразить огромную благодарность Радию Фаритовичу, его команде за вот такую оперативную помощь. Мечта сбылась и у жителей села Елань-Чешма. Школьники ютились в деревянных постройках 40-х годов. Во время рабочей поездки глава республики дал возможность сельчанам самим выбрать проект школы их мечты. Строительство началось в 2021 году, но затянулось из-за недобросовестных подрядчиков. Тогда сельчане обратились к руководителю региона в социальных сетях. Поэтому мы решили обратиться напрямую к нашему главе Республики Башкортостан Радию Фаритовичу Хабирову. И слава Богу, что он нас услышал, хотя время было очень сложное, и действительно он человек слова. Команда «Единого сердца» бьется в унисон по всему Бишбулякскому району. Недостатка в волонтерах нет, но не хватало сырья. В прошлом году бишбулякские мастерицы обратились на прямую линию главы Башкортостана. Нам сложно приобретать эти сети и ткани, чтобы в будущем плести гораздо больше. Спасибо большое. Я Кельсинбаева Урал Тагировича попрошу тогда взять данные и решить вопрос им в индивидуальном плане. Средства были выделены буквально в короткие сроки, которые тут же мы реализовали. Жители республики обращаются к главе Башкортостана с разными вопросами, которые касаются сферы и жилищно-коммунального хозяйства, и транспорта, и здравоохранения. Может быть, это не столь масштабные задачи, но от их решения зависит комфорт района, села или города. Например, в Мечетлинском районе жители села Большая Ака с трудом добирались до Большеустекинского, а там и работа, и школа. Обратились к главе во время прошлогодней прямой линии. Мы обращались к главе Республики Башкортостан по вопросу восстановления пассажирского маршрута Большая Ака, Большой-Устекинск. Благодаря этому решению маршрут начал функционировать, что вызывает радость у жителей района. Ради Фаридовича хотели бы попросить о приобретении дополнительного плавучего средства на воздушной подушке для спасательного отряда. Попавшему в прошлом году с друзьями в беду Султану Галимзянову на помощь пришли павловские спасатели. В благодарность мужчина в прошлом году решил обратиться на прямую линию главы республики и попросил для отряда новую технику. Так, помимо снегоболотохода, у спасателей уже этим летом появилось новое судно на воздушной подушке «Славир». Видеообращение главе Башкортостана оставили жители деревни Мамады Бураевского района. Сейчас газопровод уже проложили. Сразу уже такую хорошую сторону повернули.
Не все вопросы звучат в эфире прямой линии. Это невозможно физически. Но ни один не остается без ответа. Будь это запрос через соцсети, видеопослание или обращение по телефону прямой линии. В этом году она состоится 3 декабря в 19 часов. Задать свой вопрос можно любым удобным способом. Через телеграм-бот «Прямая линия» главы Башкортостана, платформу обратной связи на портале Госуслуги. Для этого нужно перейти по QR-коду на экране или специальный раздел на сайте главы республики. Можно записать видео-вопрос. Прием обращений на прямую линию с руководителем Башкортостана завершается 2 декабря в 19 часов. Более 60 тысяч квадратных метров и свыше 6 миллиардов рублей инвестиций. В Башкортостане заработал один из самых крупных в стране оптово-логистических центров компании «Озон». В открытии объекта, который расположился на территории опережающего развития в Благовещенске, участие принял и глава Башкортостана. Комплекс маркетплейса построили на голом поле с нуля. От закладки первого камня до открытия готовой площадки прошло чуть больше года. В 2025-м планируют запустить еще один блок. Полностью реализовать проект инвесторы хотят до 2034 года. Открытие комплекса в перспективе даст 3000 новых рабочих мест. Центр должен стать мощным драйвером развития малого и среднего предпринимательства. Этот комплекс бы, наверное, можно было сказать, не был бы построен, если бы, как я уже говорил, не беспрецедентные меры поддержки и меры заботы о бизнесе, понимание того, как он работает и что необходимо сделать. Мы в очень короткий срок стали резидентами ТСР. В России сейчас не во всех регионах такое можно встретить, поэтому для нас это беспрецедентный уровень поддержки. Как ни удивительно, этот год бьет все рекорды по инвестиционной активности. У нас есть статистические данные за 9 месяцев, которые мы получили. Рост инвестиций плюс 25%. Вот, скажем так, за последние, наверное, 10 лет таких цифр мы никогда не достигали. Это, конечно, накопительными эффектами идут те инвестпроекты, которые мы несколько лет назад начинали. Они сейчас находятся в той или иной стадии завершения и продолжения. Меры господдержки помогают развивать и придорожный сервис. В следующем году в Благовещенском районе откроют новый комплекс, включающий в себя кафе и автосервис. Распахнет свои двери к 2025-м и новый ФОК. Спортивное сооружение возводят при финансовой поддержке Башнефти. А вот средства другого инвестора помогли привести в порядок столовую в 4-й школе Благовещенска. В ходе рабочей поездки Ради Хабиров пообщался и с участниками СВО. Бойцы попросили рассмотреть возможность организации для них лечения в республиканских больницах. Глава региона пообещал обсудить эту тему с Минздравом и военкоматом. В ответ солдаты поблагодарили Ради Хабирова за внимание к их семьям и за отправку гуманитарных грузов. А там, вот вы когда служили, вам, вот мы же конвои постоянно отправляем. Поступало, нет? Да, у нас всегда приезжает. Поступал. Да. Ну, то есть питание, одежда, это, наверное, одетые, обутые. Да. Также глава республики посетил на неделе северо-запад республики. В одном из самых старых русских поселений Башкортостана, Никола-Березовке, открыли памятник святой Елизавете Романовой. Более века назад великая княгиня приезжала в эти края поклониться чудотворной иконе. Выступая перед сельчанами, Ради Хабиров отметил, что Елизавета Романова – человек, чью биографию должен знать каждый. Она открывала и обустраивала больницы для крестьян, приюты для бедных, проводила ярмарки в пользу нуждающихся, помогала врачам. Елизавета Федоровна – человек уникальной судьбы, к сожалению, трагичной судьбы. Вы многие, наверное, знаете ее жизнь, сколько она в жизни сделала. Но это был представитель рода Романовых, который себя всю посвятил именно заботе о людях. И, конечно, для меня, когда возникла инициатива построения такого памятника, конечно, с большой радостью в душе мы это решение приняли. Потому что Елизавета Федоровна здесь, она и была 2 раза. Это самый настоящий пример, как надо помнить великих людей нашей великой страны, заботиться об их памяти и учиться у них. В ходе поездки в Краснокамский район глава республики также ознакомился с работой Хазинского молокозавода. После модернизации здесь могут перерабатывать до 20 тонн сырого молока в сутки. Проект реконструкции был ранее включен в перечень приоритетных инвестиционных и получил господдержку. А вот дворец молодежи в селе Никола-Березовка был капитально отремонтирован полностью за бюджетные деньги. Ради Хабиров оценил условия для спортсменов и пообщался с волонтерами и молодежью.
Место стало прям прекрасным, отличное место для занятия детей получается. Очень рады, что администрация района, администрация Республики Башкортостан старается максимально вложить свои усилия именно для детей, для развития именно различных видов спорта. Пытки холодом, громкой музыкой и провоцирование на драки – все это методы, с помощью которых черные риэлторы пытаются избавиться от прежних владельцев. Даже появился термин «профессиональные соседи». Это люди, которые скупают доли в квартирах или домах, а затем делают жизнь других невыносимой. Такие ситуации, как говорят эксперты, сплошь и рядом. В нашем репортаже расскажем об одной из них. Подробности далее. У кого ключи от этого замка есть, я даже не знаю, потому что уже кто только сюда не заходил. Здесь замки просто выпиливали. Видите, да? Вот смотрите, как все это выламывали. Замки здесь стояли хорошие, сейфовые. Их дом больше не их крепость, а скорее проходной двор. Замки на входной двери заменил новый собственник, который выкупил долю в двухкомнатной квартире. Причем сам владелец в своей комнате не жил, рассказывает пенсионер Олег Соколов. Вместо него там по доверенности все время появлялись не самые интеллигентные друзья и знакомые. Распивал горячительные напитки, вел себя очень ужасно, мог сходить в туалет и оставить все, не убрав за собой. Везде включал свет, оставлял, постоянно слушал музыку. Соседи сверху уже вообще хотели съезжать, уже не знали, что им делать. Причем они музыку слушали в определенные часы, в которые только можно. И когда приезжала полиция, они говорили: мы ничего не нарушаем. Пьяные меломаны поставили весь дом на уши. Просто и песни-то с таким подтекстом не очень приятным. Не очень, как говорится, таким культурным, так скажем. Очень громко, конечно, музыка. Дети тоже, они вот эту вот песни слышат, это, там и ненормативная лексика в этих песнях. А не так давно непрошенные гости все же съехали, правда, даже в этом случае сумели здорово подпортить жизнь супругов Соколовых. В запертой комнате они оставили нараспашку окно, и это при минусовой температуре. В открытых окнах на лоджию. Такой сквозняк, да? Да. Уже болели без остановки, просто. Когда-то доля принадлежала его дочери, но из-за семейных разногласий она продала ее человеку, который, как утверждают супруги, вообще живет в другом регионе. Сумма за 17 квадратов непомерно большая, почти 3,5 миллиона рублей. И этот человек говорит: ты, говорит, отказался от покупки. Я говорю: где? Я говорю, отказал. Вот твое, говорит, это самое заявление, машет вот на телефоне. Я говорю: покажи. Тут же телефон убирает, все. То есть то ли липовая бумага, то ли опирались на какую-то другую, я не знаю. Адвокат ихний мне говорил: смотри, говорит, лучше, говорит, сейчас, говорит, все, говорит, это самое, ну, откажись от всего, согласись, это самое, не судись, а то, говорит, потом будешь жалеть. Говорит, ты потеряешь, говорит, больше. Если брать ВКонтакте, там даже есть люди, которые разыскивают этих людей, которые говорят, что эти люди незаконно вселяются в квартиры, незаконно покупают эти квартиры, потом подселяют туда либо своих родственников, либо своих друзей. Пытки холодом и громкой музыкой – не что иное, как способ вытравить людей с их же квартиры, уверены юристы. Есть даже термин «профессиональные соседи». Куплена была эта доля не по этой цене, а ниже рыночной, вероятнее всего. Но это было сделано для того, чтобы сособственники не могли сами выкупить данную долю. Почему? Потому что черные риэлторы, покупая такую долю, они рассчитывают получить задешево всю квартиру. Люди четко знают юридические тонкости, но все же в этом случае они допустили нарушение, считают юристы. Ни по доверенности нотариальной, никаким иным способом вселяться туда не имеют права, кроме членов семьи собственника его самого. Коммунальные квартиры у нас не могут появиться вновь после 2005 года, когда вступил в действие текущий, действующий на сегодня жилищный кодекс, который не предусматривает коммуналки. Еще одна нашумевшая история с участием профессиональных соседей произошла в Уфе этим летом. Мужчины скупали доли в частных домах, а затем под предлогом ремонта едва ли не разрушали большую часть строения. Условия для жизни в таких домах после их вмешательства также становились невыносимыми.
Лично он орудует со своими 2 подручными, ломает несущую конструкцию дома. Ты сидевший, кто ты такой? Ты не собственник, ты мошенник. Ты мошенник. Раньше подобные ситуации были актуальны для Москвы, теперь сплошь и рядом в городах поменьше. Правоохранители не всегда реагируют на обращения добросовестных жильцов. В этом случае нужно обращаться в вышестоящие инстанции, советуют специалисты. И несмотря на то, что оспорить сделку купли-продажи крайне сложно, можно попытаться добиться и этого. Артур Шамсудинов, Тимур Давлетов и Шамиль Каримов. Итоги недели. Последний месяц года в стране вступают в силу новые законы. Запрет пропаганды идеологии Child Free. Посредники не смогут принимать экзамены у мигрантов, а участников СВО освободят от взыскания исполнительного сбора. Подробнее об этом расскажет Эмиль Басариев. Посредники теперь не смогут принимать экзамены у мигрантов. Отныне сертификат о владении русским языком смогут выдавать только государственные учреждения, включенные в специальный перечень. Также речь и про знание истории России и основ законодательства. Правительство определит и точный размер платы за экзамен. Кроме того, начнут действовать меры по противодействию отмыванию денег. Нотариусы теперь вправе требовать документы у клиента или его представителя, предусмотренные законодательством о противодействии легализации доходов, полученных преступным путем и финансированию терроризма. О подозрительных операциях же будет сообщаться в Росфинмониторинг. Участники специальной военной операции, имеющие долги, не будут платить исполнительский сбор. Он составляет 7% от взысканной суммы либо от стоимости имущества, а вынесенные ранее постановления будут отменены. Тем же, кто заключит контракт, начиная с декабря 2024-го, будут списаны просроченные кредиты до 10 миллионов рублей. Это касается и супругов бойцов. Теперь запрещена пропаганда осознанного отказа от деторождения в интернете, СМИ, кинофильмах и рекламе. Дополнение вносится в 6 действующих законов, уже предусматривающих запрет пропаганды педофилии, ЛГБТ, смены пола. Штраф составит до 5 миллионов рублей. Напомним, что недавно в стране был введен запрет на усыновление детей гражданами стран, где разрешена смена пола. Теперь легче станет зарегистрировать машиноместо. Речь про паркинг многоквартирного дома и коллективной автостоянки, если оно находится в общей долевой собственности. Обходить всех соседей для согласия больше не нужно. Достаточно заключить договор с кадастровым инженером, который сам проведет процедуру определения границ и публичного оповещения. Если в течение месяца не поступит возражений, то место можно зарегистрировать на себя. За подложные налоговые декларации теперь можно сесть в тюрьму. Сюда же относятся и липовые счета, фактуры. Срок лишения свободы может составить до 7 лет. Сюда относятся ложные сведения об отгрузке товаров, выполнении работ, оказании услуг или о передаче имущественных прав. Осужденные, находящиеся в СИЗО, теперь будут иметь право на свидания, причем не только краткосрочные, но и длительные. Но это будет возможно с письменного разрешения лица или органа, в производстве которых находится уголовное дело. Появились новые лицензионные требования к операторам связи, предоставляющим доступ в интернет. Отныне они должны соблюдать схемы пропуска трафика через технические средства противодействия угрозам. В противном случае лицензия может быть аннулирована. Далее эфир продолжит рубрика «Итогов недели между нами». Это авторский взгляд моего коллеги-журналиста Руслана Шарафутдинова на происходящее в республике за последние 7 дней. Я же с вами прощаюсь. До встречи в эфире. Здравствуйте, я Руслан Шарафутдинов. Между нами, безусловно, главным событием недели стал 20-й юбилейный форум межрегионального сотрудничества России и Казахстана в Уфе. Снова Башкирия в фокусе общественно-политического внимания. Мы уверенно держим марку и статус одной из самых востребованных площадок в стране для обмена опытом межрегиональных и международных связей. Мы умеем дружить, чтобы это было полезно и нужно всем. На этот раз Уфа приняла более 3000 участников, делегации из 30 регионов России и 13 регионов Казахстана, стратегического партнера нашей страны. Важнейшие моменты форума – это деловые переговоры и встречи, торгово-экономическое взаимодействие между регионами, обмен опытом, десятки соглашений в самых разных областях и сферах,
спортивные и культурные мероприятия. От товарищеского хоккея до гастрофестиваля и показа этнической моды. Большое событие, которое само стало частью события еще более масштабного государственного визита президента России в Казахстан, где 28 ноября прошел еще и саммит стран ОДКБ. Государственный визит – это высший уровень на языке дипломатии. Глава Казахстана Касым-Жомарт Токаев так и встречал Владимира Путина и нашу делегацию по высшему разряду. И оба они приняли участие в пленарке Уфимского форума в режиме видеоконференции. Там и назвал Токаев организацию мероприятия в Уфе не иначе, как безупречный. Так и сказал, как знак качества поставил. И это не просто дань вежливости хозяевам форума. Вообще, Касым-Жомарт Токаев, как глава большой суверенной страны, каждый раз находит время и возможность встретиться с Радием Хабировым, когда башкирская делегация посещает братский Казахстан. И это, безусловно, очень красноречиво характеризует политический вес Радия Хабирова и то значение, которое придает казахская сторона уровню и развитию отношений между нашими народами. Учитывая реалии внешней политики Казахстана, с которым стараются дружить такие мировые лидеры, как китаец Си, индиец Моди или руководители Евросоюза, уверен, что далеко не с каждым губернатором российского субъекта Токаев будет встречаться лично. Казахов и башкир многое связывает. И, кстати, наш проект Евразийского центра музея кочевых цивилизаций вызывает у соседей самый живой интерес. Думаю, что и с подарком мы тоже попали в яблочко. Напомню, Хабиров на Уфимском форуме преподнес для президента Казахстана специально изданную у нас на башкирском языке книгу его отца, известного казахского писателя и фронтовика Кемеля Токаева. Получилось очень лично, душевно и продуманно, честно говоря. 5 баллов. Обратите внимание, как хозяева международного форума мы опять стали важным элементом большого политического пазла. Теперь СНГ, Астана, Уфа. В пасьянсе геополитики случайностей не бывает. Все продумано, согласовано, все по своим местам, и каждый выполняет свою роль. И наше место по праву в первом ряду. И в очередной раз, уже 4-й в этом году, Владимир Путин лично и публично высоко оценил достижения Башкирии, успехи ее социально-экономического развития и лидерство во многих сферах. Вообще, дружба на экспорт для Башкортостана не просто красивый лозунг. В условиях беспрецедентного санкционного давления наша республика очень энергично развивает международные связи, хотя и находится в центре страны. Под лежачий камень экспорт-импорт не потечет. Тут крутиться надо, причем профессионально. Потому и важны эти бизнес-миссии, форумы, конгрессы, что надо показать лицом товар и возможности региона. Внешние связи – это ведь не только файда, но и имидж. А иногда имидж дороже денег. Это репутация, авторитет и, как результат, доверие руководства страны. Это когда Москва знает, что Хабирову можно доверить серьезное дело любого масштаба, хоть мирового, он не подведет и организует все как надо, на безупречном уровне. И в завершение напоминаю, что 2 декабря истекает срок для подачи обращений на прямую линию главы республики. Она состоится 3 декабря в 19 часов. И у вас есть реальная возможность задать свой вопрос в удобном вам формате. Прямая линия первого лица республики, она как кардиограмма жизни региона. Несколько часов общения и ответов на 1000 вопросов. Это и прямые включения с людьми из разных уголков республики, и видеозвонки, и вопросы из соцсетей. Говорит Хабиров обычно максимально откровенно, острых углов не обходит, пустых обещаний не дает. Все по-честному. Забот и проблем хватает, бюджет не резиновый, работы у власти много, и некоторые вопросы чиновникам надо решать на местах, а не ждать прямой линии и ручного управления главы. Смотрите 3 декабря в 19 часов. Смотрите и участвуйте. С вами был Руслан Шарафутдинов. Да, кстати, а форум с казахами, который их президент Токаев назвал безупречным, проходил в Уфимском дворце борьбы, том самом, что еще якобы недостроен. Но если верить записным фантазерам из фейковых телеграм-каналов. А еще 28 ноября там прошел крутой фестиваль башкирского рока, полный зал зрителей. А 2 недели назад, как вы помните, там собрались самбисты со всей страны на свои соревнования. И уфимские дети уже ходят на тренировки. Дворец борьбы эксплуатируется на полную катушку и на наших глазах становится центром масштабных событий – спортивных, культурных и деловых. Так что верьте, друзья, глазам своим. До свидания, берегите себя и своих близких, все будет хорошо.